молчата, молчата. Смотрите. Природа, мать, старушка. На машине прям вот приехали. Говорит, да. Ой, такая вкусняшка. Такая вкусняшка. Смотри, что не остыла. Такая вкусняшка. Лапочки мои. Солнце светит. Нет, дождь идет. На дождь. Это соус был бы хороший. Вот так вот вкуснятина. Короче, мы будем это кушать. Господи. Как жить дальше? Серега, дурачок. Надо же тебе так вот сидишь себе хакал. Давай, солнышко, выглядывай. Мы заждались, солнышко мое. Солнышко. Хочу солнце. Мы еще пойдем погуляем. Погуляем, погуляем. Ты на меня не пора. Погуляй, погуляй. Как у меня это одна говорила, господи, у меня это тетя Света моя, она всегда так вот. Ой. Чудо чудное, они же вообще, блин, как зацветет, господи, жизнь прекрасна, спору нет, если хочешь, давай. Сейчас открою. Ах ты моя, значит, лапочка прилетела. Курлы-мурлы, да? Сейчас я тебе дам мультипульте. Господян. Господян. О чем ты шепчешь, а? Правда, что? Сейчас мы с вами сделаем мультипульте. Милые вы мои, ставьте лучки свои. Я без тебя не могу, ты без меня не можешь. Закон природы. Маня, закон природы. Закон природы. Жри и владствуй. Сейчас мы еще закипятим чай. Там опять, наверное, вон, видишь, они курлы-мурлы делают. Прости, господи, мою душу грешную. Я без тебя не могу, ты без меня не можешь. Пошучу, дурище гуляет прям. Обязательно оттуда надо, блядь, пизди и бежать. Старая ты кошелка. Иди давай отсюда. На. Сейчас я еще крикну. Это как нам заделала. Забавно не буду гулять. Отсюда. Отсюда еще, блядь. Как у меня... Одна знакомая говорила, Олег поставил. Придет, блядь, у нее там страдает, и пошел. Господи. Ой. Ну что, товарищ, давай приступим немножко к еде. Как говорила моя знакомая, мразь Ивановна, жри быстрее, пока не подавишься. Мальчика, такая картошка. Ай, знаете, покушайте. Очень вкусно, очень вкусно. Одну говорю, вот смотри, сука, не подавись, блядь. Не бойся, не подавлюсь. Будет очень хорошо. Где у нас все? Пропали все. Ай-яй-яй-яй-яй.